Добро пожаловать на канал FOX16. Я Леха. А я Серега. Погнали. Это видео по второй части землянки. Вот Сережа уже трудится. В этом видео мы начнем делать стены и выемку для печки. Не забывайте подписываться и ставить лайки. Погнали. К сожалению, это не вторая часть, а должна была быть третья. Потому что вторую часть мы уже снимали, но мы не заметили, когда снимали, то что у нас не было памяти, и мы просто не смогли восстановить файлы. В той части мы выкопали до конца землянку и нарубили дров. Вот мы их тут засыпали, чтобы никто не спёр. Вот их тут очень много и принесли он столько он глины. Ну хотя не зря принесли, потому что тут тоже глина есть. Она тут плохая, Леш. Ну ничего, я думаю. Ты думаешь, это лучше? Ну да. Но я не знаю. Но я думаю, ради такого нужно поставить лайк и подписаться. Потому что уже зима, уже очень холодно, снега нет, но все равно. Костер, он еле горит. Если вы помните те части, костер горел, прям пламя было высокое, аж до метра. Но эта часть выходит уже зимой. Почему мы так мало снимаем? Сережа очень часто занят. А если я сам снимаю, очень плохо получается снимать без Сережи. Он же у меня оператор надрессированный. дрессированный. Эх. Вот, друзья, и... Вот, друзья, и вывод. Не спорьте с человеком, у которого есть лопата. давай поменяемся. Хорошо, давай. пока Леша еще копает, сейчас вам расскажу. Вот там кто-то ходит. Сейчас мы, наверное, с Лешей будем тушить вот костер и будем... Железя, железя О, Леша что-то уже нашел опять. Она нашла, да? Стой, Стой, а кусок, ну, кусок, убери а, какой-то лист был, да? Да, да, какой-то, наверное, может банка. Вот, мы выкопали такую вот типа канавы. И вот в эту каналу пойдут вот эти бревна, которые мы нарезали в прошлых видео. Ну, в прошлом видео, которые у нас потеряны. Мы их нарезали. Короче, Леша сейчас будет докапывать по-быстрому, и мы будем уходить. И может быть завтра придем сюда. Доснимем. Для вас, короче, пройдет пару секунд, а для нас целый день. Ну тут еще есть такая вещь. Значит, да, подскажите, пожалуйста, в комментариях, что это? Вот видите, оно такое, я не знаю, что это, оно такое, странное. Это какой-то или грибок или что-то. Оно у нас получается больше месяца лежало под листьями. Я его специально накрыл листьями, чтобы никто не украл. И даже пленка не спасла. Да, и, и там еще пленка лежала, но она не помогла. Вот тут. Что-то такое странное. И оно вот здесь тоже. И там. Вот, оно на всех. Что это такое, я не знаю. Вон, тоже. А это Алюминий. Где? О, алюминий. Ну, короче, копай, Леша. Для вас пройдет пару секунд, а для нас целый день. Давай, туши костер и пойдем уже. Его достаточно просто закидать. Тут настолько холодно, что он еле горит. Летом он настолько хорошо горел. А летом было лучше, и тепло было. А сейчас и поработать нормально не получится. Так, прикидаем хорошенечко, чтобы не разварился, а чтобы лес не загорелся. А то будут проблемы. С вами был Леха и Серега. До встречи!